о зоне комфорта, да, которую мы себе создаем. И знаете, я сегодня разговаривал с одной церковью, с, с, с Баптистской, в я разговаривал с пастырем. Я, ну, я как-то получил откровение, то есть, ну, расшевелить эти церкви. Расширить эти церкви, почему? Потому что, то есть, ну, многие церкви, они создают себе, то есть, зону комфорта. То есть, ну, нас, всех здесь присутствующих, Бог вывел с этой зоны комфорта. То есть, мы вышли, то, что делал когда-то Христос. Вы со мной? То есть, он ходил и проповедовал по улицам. Он собирал, он не собирал по пять тысяч людей. Где? В храмах, в каких-то помещениях. То есть, он проповедовал, помните, на полях, то есть, на лугах. То есть, послушайте, он собирал вот так, как собираемся сейчас здесь мы. То есть, и это составляет, это, это где-то вызывает, ну, это вызывает где-то дискомфорт. Как говорил вчера Игорь Анатольевич, это вызывает, а это всегда неудобненько. Это всегда неудобненько, это всегда где-то неприятно. Почему? Потому что мы привыкли, когда нам удобненько, хорошо, мы привыкли сидеть э, в храмах, мы привыкли сидеть в каких-то помещениях, зданиях. Мы пришли, мы в воскресенье пришли, мы неделю никого не видели. Мы пришли, там, Валя, как у тебя дела? Петя, как у тебя дела? Послушайте, многие не слушают, то, что он говорит там пастор, не священник. Но ну, оно не касается. Они пришли, чтобы увидеться. Аминь. То есть и это и есть зона комфорта. Человек после трудовой недели, он приходит в церковь не для того, чтобы услышать Господа и получить какое-то откровение. Он приходит для того, чтобы что? Чтобы увидеть Васю, пить из Вали. Для того, чтобы создать веру, Надежду, любовь. Ну, это те, которые соседки мои. И рассказать им о них. А не послушать и не услышать Господа. Они не ищут ну, того, который дал им жизнь вечную. А потом говорят, у нас проблемы в жизни. Ну, нас, где же, где, же, был Господь, когда умирал там тот или тот или тот? Послушайте, Он всегда на своем месте. Вопрос, где был ты в тот момент, когда нужно было молиться, поститься, вызывать Господу и говорить, Господь, вот я возьми меня, вы помните, как он говорит? Возьми меня, вот я, Господь, используй меня, выведи меня с этого зоны комфорта. И очень мне нравится, Слава знаете, когда... Поведия, да, знаете, мне очень сильно нравится. Там Библия нас учит многим, да, вещам. Какая разница, послушайте, ну какое направление, какая деноминация. Послушайте, я никогда не был против православия, греко-католиков, католиков и так далее и тому подобное. Послушайте, семей много, Господь один. Господь один. Если я отец, у меня много семей, но это не говорит о том, что я не отец один, правильно? Вы согласны со мной? Я отец. И у нас один отец. И Библия нас учит, да? То есть она показывает, как великие мужи Божьи, они выходили из зоны комфорта, Господь их выводил для того, чтобы, послушайте, если бы Моисей остался бы также при мамочке на груди в золоте и не вышел бы из этого из этой зоны комфорта, он бы не стал бы Моисеем. Он бы, не, он бы не вошел бы в свое предназначение Божье. Вы согласны со мной? То есть ему нужно было что? Ему нужно было оставить вот это все для того, чтобы пойти куда? В пустыню. Он 40 лет ходил по пустыне, для, прежде чем пошел куда? К фараону. Авраам, если бы он не оставил ур действий, вы помните, да? Он, он, он был богатым человеком на то время. Он был богатым человеком, но ему пришлось оставить и выйти. Потому что Господь рассказал. сказал. То есть он себя, Он поддерживает себя в зону дискомфорта. Послушайте, когда ученики плыли, помните, с Петром, когда Петр вышел из лодки. Мне это очень сильно нравится. Когда он говорит, ну выйди и иди ко мне. А они сидели. Послушайте, вышел только Петр. Он вышел из этой лодки. Послушайте, нам надо выйти из этой лодки. Нам нужно выйти из этой лодки. Это из этой зоны комфорта. Она может быть у каждого своя. И задай себе вопрос, где ты сейчас, Господи? Где ты сейчас находишься? Послушайте, когда он призывал Адама... Я говорил, где ты? А он прятался за деревом. Это не говорит о том, что он его не видел. И Адам это понимал. Согласитесь, мной. потому что Бог, он видит все. Но он его шел, он его призывал, ну, к чему он его призывал? К того, чтобы он вышел. Он вышел из этого дерева, но он не вышел. Вы понимаете, о чем я говорю? Аминь. Нам нужно выйти. И эта зона комфорта у каждого может своя быть. Послушайте, я не знаю. Какая у вас есть зона комфорта? За то, что нас Господь сюда вывел, за то, что мы можем молить, молиться за этих людей. Послушайте, не важно, за правых, левых. Это люди. Это все творения Божьи. Послушайте. И течет одинаково кровь, с этих сторон, сторон, Наша задача молиться об этих людях. Молиться за то, чтобы тут кровь прекратила течь. В Донецке, в Луганске. Но чтобы не восставали на вот это. Ну вот это безумие. С нас весь мир, братья и сестры. Нас смеются. Если бы на нас кто-то напал бы, да. Но мы воюем между собой. Мы за это молимся. Мы не молимся, чтобы обогатиться. Мы не катаем здесь вату. Аминь. Мы молимся для того, чтобы прекратила это кровь в мире. Мы делаем Богу угодное дело. Мы предоставили себя в жертву живую, угодную Богу. Мы себя отдали. Мы говорим, вот Господь, возьми нас. Используй нас. Делай нас свином между людьми и тобой. Аминь. Я не знаю, братья и сестры, у кого какая зона комфорта, но она по-любому, у каждого из нас есть. Ты залазишь? Сейчас только начни в себя смотреть. У каждого есть какая-то зона комфорта. Задай себе вопрос, где ты сейчас. Аминь. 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 Давайте помолимся за это. Чтобы...